Приветствую вас на своем пряничном уроке. Во время подготовки к Новому году хочется создавать что-то красивое, нарядное, не банальное и такое, что может порадовать всю семью. В моей семье уже доброй традицией стали новогодние предсказания. Были и китайские традиционные печенья с предсказаниями, и мини-прянички с маленькими предсказаниями. В этом году предлагаю вместе со мной расписать пряник камин. Камин – это символ уюта и семейного очага. Пусть в каждом доме в новом году будет любовь, тепло и взаимопонимание. Для того, чтобы расписать наш новогодний камин, понадобятся две пряничные детали, которые нужно заранее испечь. Вот такая деталь сплошная и вторая со сквозным прямоугольным отверстием. Выкройка для этих деталей прилагается. Также нам понадобится белая глазурь двух консистенций – заливочная и контурная. Первым делом выравниваем детали после выпечки. Как известно, какой бы ни была идеальная выкройка, при выпечке любые пряники оплывают, и их края становятся не идеально ровными. Для того, чтобы подровнять прянички, я использую вот такой ребристый ножичек. Им делаю сначала ровный, неглубокий надрез, а затем пропиливаю всю деталь насквозь. Такими ножами при изготовлении пряников пользоваться безопасно. Они не содержат никаких абразивных или алмазных напылений, и никакие несъедобные части не попадут в вашу пищу. Теперь берем пряничек без отверстия. Нам нужно загрунтовать ту часть, которая будет проглядывать сквозь верхний пряник. Если у вас есть какой-нибудь трафарет, который напоминает кирпичную кладку, он нам очень пригодится. У меня нашелся вот такой трафарет, который немного напоминает паркет. Я решила сделать фактуру с его помощью. Если вы не хотите использовать трафарет, можно просто загрунтовать сплошной какой-нибудь фактурой, обычным ножом или шпателем этот нижний пряничек. Этого вполне будет достаточно. Ножом я процарапала границы отверстия верхнего пряника. Чтобы понять, до каких пор нужно загрунтовать нижний. Наносим глазурь контурной консистенции и распределяем ее ножом тонким слоем, чтобы быстрее просохло. Откладываем пряничек сушиться. Тем временем берем верхний пряничек, наносим на него контуры по схеме и заполняем все детали белой заливочной глазурью. Выкройки пряников вместе с контурами, которые нужно наносить, будут размещены на странице моего сообщества. Завершаем заливку всех деталей пряничка и откладываем его сушиться. Теперь на уже подсохший нижний пряник наносим фактуру с помощью трафарета. Просто кладем трафарет на пряничек, придерживаем его, чтобы он не двигался. Наносим небольшое количество контурной глазури и распределяем ножом или шпателем тонким слоем. Затем аккуратно, без лишних движений в стороны, снимаем трафарет и оставляем пряничек сушиться.
После полного высыхания всех деталей наступает время примерки. Кладем пряники один на другой и аккуратно карандашом по центру прямоугольного отверстия делаем отметки. Нам нужны 2 точки по центру. Это место будущих отверстий. Теперь любым удобным способом делаем средней величины отверстия, такие, чтобы в них легко проходила атласная лента. У меня лента примерно 6 мм шириной. И отверстие сегодня я делаю, ясное дело, заранее хорошо промытым и обработанным спиртом сверлом размером 5 мм. Должно получиться вот так. Отверстия по центру относительно боковых сторон, но относительно верха и низа смещены максимально вниз. Это будет место для будущих дровишек в камине, поэтому такое смещение вниз. Теперь на изнаночную сторону верхнего пряничка наносим контурную глазурь произвольно, но не слишком обильно, и склеиваем прянички. Пока сохнет склейка деталей, можно заняться верхним декором. Я просто продублировала контуры на пряничке и добавила пару прямоугольников для имитации молдингов на боковых колоннах камина. В верхней части камина рисуем гирлянду. Для этого просто проводим арку контуром. И рядом с ней еловые веточки и шарики. Для рисования еловой веточки просто задаю направление, зигзагом создаю объем и по нему, по мокрому, тоже контурной глазурью, рисую несколько коротких штрихов. После высыхания эта веточка будет прочной, цельной, объемной и похожей на еловую. В таком виде оставляем пряник хорошенько просушиться. Наступило время предсказаний. Здесь у меня полоски. Они отрезаны от листа А4. Вот такая полосочка. Часть листа А4 перерезанная пополам. Количество пожеланий вам нужно будет по числу участников предсказательного процесса. Берем шпажку и плотно-плотно накручиваем на нее листочки. Здесь у меня чистые листочки, потому что я показываю только принцип скручивания бумаги. Вы можете взять готовый шаблон для печати со страницы моего сообщества. Там будут несколько вариантов предсказаний. Такие вот дровишки для камина получаются. Они должны быть чуть уже, чем прямоугольное отверстие в верхнем пряничке. Настало время задекорировать боковые части склеенных пряничков. Контурной глазурью хорошенько заполняем все углубления, а затем ножом выравниваем поверхность. И так по периметру всего пряника.
Для следующего этапа нам понадобится особым образом под острым углом, посмотрите внимательно на видео, как я это делаю, обрезать краешек пакета с контурной глазурью. Далее произвольно вот такими рюшами, движениями вправо-влево или вверх-вниз заполняем торцы нашего пряника. Вместо таких рюшей, как вариант, можно просто пряник загрунтовать шпателем, либо сделать несколько рядов жемчужных нитей, это когда точка в точку проводим контур, либо вообще использовать, например, насадку листик и, держа ее по центру вот этой боковой стороны пряничка, сделать рюши именно этой насадкой. Главное, чтобы ее ширина подходила. Тут уже полная свобода творчества, зависит от вас. Ну и заключительный этап именно росписи — это оттенить рельефные элементы кондурином. Я не могу ничего с собой поделать, у меня любимое сочетание — это цвет свежей зелени и оранжевый. Поэтому шарики я раскрасила оранжевым кондурином, а еловые ветки сделала светлее, чем натуральные, цвета свежей зелени. Здесь тоже полная свобода вашего творчества. Вы можете сделать ветки и шарики заранее окрашенной глазурью, либо раскрасить затем не кондурином, а пищевым красителем или пищевым фломастером, либо золотым кондурином, тоже будет очень красиво смотреться, золото и белое. Как вам больше нравится. Самое время закрепить на прянике бумажные дровишки с предсказаниями. Отрезаем ленту, у меня шириной 6 мм. Длина ленты должна быть с запасом сантиметров 30-40. Оба ее края продеваем снизу пряника, с тыльной стороны. Вот так раскладываем ленту и укладываем предсказания. Поправляем их и завязываем обычный узелок, а затем бантик. Лишние края ленты отрезаем. Ну что ж, вот такой классный оригинальный новогодний пряничек у нас получился. В зависимости от ваших пожеланий и количества человек, присутствующих на празднике, вы можете немного видоизменить идею этого пряника. Либо сделать его больше и шире и сделать, например, 2 вязанки с дровами. Либо вообще сделать его вертикальным на подставке, чтобы пряник получился в виде 3D композиции. Желаю вам неуемной фантазии, удачи в пряничных делах и счастливого и радостного Нового года!